Это было так странно. Сейчас пойдем немножко отвернем. Пишите в комментариях, смогу ли я его победить или нет. Погнали. Ничего, есть еще и вторая попытка. О, я не туда пошел. Точно. Подписывайтесь, если не то. Смотрите, как вы переводишь. Так и знал, что перепутал. Давно в C.A.T.S уже не играл, чемпионаты забросил. Видите, предпоследний уже. Сейчас продолжаем тестим. Вот еще вышел новый набор. Набор свиньи. Ну, мы это сделаем потом. Сейчас мы просто победим или нет? Конечно же, да. О! Бесплатно почему-то. Ну вот и все. Красиво. Ура! Мы одержали победу. Ну, пускай хоть наград не дают, если не должен. Скорее всего. Смотрите, какой маленький, но какой сильный. Ничего себе. В будущем будем проводить много стримов. Соберем хотя бы 10 лайков. Сорян, зарядка.
Нет. Ну тебе конец. И все. О, круто, у меня есть 2 набора. Ого! Давайте лучше снимем. Можно такого давить, но о, да точно. Как думаете, это есть? Мне лично кажется, что нет. Кто не в курсе, это игра C.A.T.S. Через минуту-5 там наша машинка ставится, нет. Нет, проиграли. В комментариях еще пишите, что в какую игру следующую поиграть, C.A.T.S либо C.A.T.S. Кто не знает, C.A.T.S это игра, где надо сражаться на танках и всему подобном. В машинах там такое. Ну, это не так уж и сложно. Проверим, что у нас нужно. Опа. Эта машина просто спящая. Смотрите. Один второй похоже. Чем больше будет подписчиков, тем больше будет стрим.
Ну как, попробуем? Победа. Извините, отвлекся от темы. Мы же играем на... Я уже испугался. Вот сколько продержалась наша машинка. Если что, можете заходить, если есть еще место. Ну, если будет место, если что, заходите. Клан называется C.A.T.S. Что-то меня не видел. Вообще. Могу еще снять стрим про Майнкрафт, но это не факт. Возможно. Если тебе не нравится, советую на какую-нибудь другую игру. На этом, пожалуй, закончим. А то уже много стримов.